Okay. Не мог запоминать, что я из России приехал. Вот. <свят> Не знаю, что они тут робить. Но види, пузду порек. Что наши, Что наш? Наш премьер-министр а там черненький. Сегодня мы что? Вот он наш премьер-министр. А наши пешки. <свят> Чем? Так. Ну, складно сказать. Просто <свят> Ну чем-то точно. Ничем. Абсолютно. Абсолютно ничем. Если честно. Честно. Тем, что так и не научился говорить. Извините. Я может и не права. Не зарабную И вот тем, что он разваливает государство. Все. Больше ничего не могу сказать. Свою страшную украинскую мову. Не хочется даже разговаривать. Понимаете, это шайка, которая старается не, не дограбить все, пошли ничего. Ну, должны были сделать перерасчет пенсии а он забрал, я потеряла около 500 гривен, вот этим я его запомнила, и надолго еще запомню приколами на ютубе но реально <-то> языком крайним молодые люди, им смеются да, но я считаю что що... это не очень знаете, даже если он не пропускал то постановок Завдилися вдавно і власне якось був це моя власне. Він нам запам'ятався тим, що ну, всі його знають як Азірова, те, що він так добре володів українською мовою і тому подібне. І, На жаль, ні. Я думаю, тут кого ви не запитаєте, то ж саме вам не буде.